блаженная мать Матрона, душе на небеси пред престолом Божиим предстоящей, телом же на земле почивающей, и дано тебе свыше благодатью различные чудеса источающие. Призри ныне, милостен твоим оком, наны грешные, в скорбях, болезнях и греховных искушениях не своя издевающие, утешенные отчаянные, исцели недуги наши лютые от Бога нам, по грехам нашим попущаемые, избави нас от многих бед и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа, простите нам вся наше согрешение, беззаконие и грехопадение, ими же мы от юности нашей даже до настоящих дней и часа согрешиха. Да твоими молитвами, получивши благодать и велию милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.